Дорогие мои, проблема храпа на самом деле может решаться с помощью СИПАП-терапии. Что собой представляет СИПАП-терапия? Это аппарат СИПАП. В данном случае автосипап немецкой компании Weimann, да? Это его увлажнитель, а это сам аппарат. Есть маски. Маски великое множество. Это может быть носовая маска. Вот в данном случае это носовая маска с лобным упором. Может быть носоротовая, то есть разных производителей. Значит, в данном случае Марату подошел именно немецкий. Самая красивая. Да, носовая немецкая маска подошла, и с ней он дышал 5 дней. Первую ночь такая была, он к ней привыкал, а потом он к ней привык и сказал: мой вариант. Вот это мой вариант. Не француз, не китайский, да, это мой вариант.